Камин с телевизионной выгородкой под светодиодную ленту по периметру. В дальнейшем будет отделываться декоративным камнем. Хотел бы показать, как мы это собираем. Но мы собираем это, стараемся делать, как бы, я это называю, в один лист. То есть делается, старается как можно меньше стыков. Вот если вы видите под телевизор, да, это фактически рамка, она выпилена. Вот если под камин смотреть, она тоже, вот она вся выпилена одним листом, без стыков. Нижняя панель, вот она идет, она вся выпилена, все без стыков. Конструкция вся клеевая, поэтому надежность у нее стопроцентная, и она очень крепкая. По ней ходить можно, хоть танцевать, хоть что. Работаю 21 год, поэтому из практики понимаю, что лучше делать так. Это надежнее и качественнее в 100 раз. Вот выемка здесь сделана под светодиодку. Здесь специально панель, здесь выемка внутри. Светить будет, именно подсвечивать только камень стены. Вот здесь. И чтобы засветки не было, и преломления луча света. Чтобы это было правда красиво, а не как обычно смотришь, блядь, ломаный свет везде. Ну и вот это гостиная, она вся вот так будет. Это при входе вход. Ну, это вот разделение коридора. Тоже все под светодиодку. Ну и как-то вот так это все будет выглядеть. Но в кухне там отдельная песня, там тоже круто все сделано. Ну, потом покажу.